Все, Юра готов, я готова, мы едем. Едем в Монреаль, будем смотреть там все. Едем в Монреаль. Смотрите, все распускается, летом вообще тут красота. Сегодня, кстати, 15 градусов. Пока еще днем очень тепло, но я думаю, что после обеда прям будет примерно ощущение, как все 20 в Германии. Какая-то улица, очень много магазинчиков, именно таких мелких. Вот итальянская косметика. Ну что, мы доехали до Монреаля, это провинция Палермо. Приехали мы сюда, чтобы посмотреть вот этот вид на все Палермо. Здесь есть старый город. Мы сейчас поднимемся еще туда. Пока вот такие вот виды. И, кстати, в Палермо очень солнечно. Вот если вам видно, возле моря прям все такое светлое, а здесь прохладно. Вот этот кораблик, это как раз то место возле порта, примерно, где мы живем, в отеле. И здесь уже вот такая вот красота. Welcome! Самое удобное средство передвижения на Сицилии. Юра говорит, сними, на какую цепь я. Они все такие битые, эти, пошарпанные. Что за цепь? Нам сказали, что их могут воровать. Мне дали вот такую цепь, чтобы не платить 1500 потом. Я его приковываю. И довольны, радуются. Сейчас пойдем в центр города гулять. Единственное, что шлем прическу портит. Но зато с ветерком катаемся. В марте месяце, кстати, уже нормально. В пиджаке я в одном. И нормалек. Не холодно вообще. В футболке я и в пиджаке. В Монреале, центр. Классные. Мы сначала такие не знали, ехать сюда, не ехать, что здесь. Потом решили уже, байк есть. Мы здесь, погода классная, поедем, смотрите, старый город тоже. Гулять, наслаждаться вот такой вот красотой замечательной. Какой-то огромный музей или что там, такая очередь была. Это вот площадь, и вот здесь. Там обалденная очередь. Тут и школьников он привезли, и просто туристов, потому что там на всех языках все написано. Сувенирные лавочки. Красиво. Я не понимаю, итальянцы сами по себе такие жизнерадостные, или они это делают для туристов. Тут прикольно так все раскрашено, разукрашено. Такая вот красота. Из-за того, что здесь в свое время было много арабов, очень много стало вот этих вот рынков. А Испания вообще оставила здесь просто наследие. Везде видишь. Мы нашли с Юрой вот такую вот стену, и вот в Палермо, и здесь в Монреале, это везде. Они, ну вот, например, вот эта фотография мне явно напоминает, что это какая-то мафия, знаете. Смотрите, сейчас нам вышел дедушка, я говорю, это вы? Он говорит, да, мы с ним. Я его не понимаю, мне тоже, но он сказал, что вот это он, вот это он, вот это он. Представляете, вот у него такая была молодость. И он просто сделал такие воспоминания, что туристы приходят, видимо, дают ему денежку. И вот у него здесь вот так все. Дети, внуки. В общем, это La Familia. Вот он, этот дедушка с Юрой. Так, все, упаковывать мне мою сумочку. Диди ауто. Yeah.
И я плачу по карте. Я не знаю, правда, что У это. кого с чем ассоциируется Италия? У меня вот с такими красками. Вот Италия вся вот такая вот. Апельсины, мандарины, артишоки. Она вся цветная. Мы идем вот туда. Наверх. Просто бродим. Это морковка, да? Только 1,30 зал. А вот это что, баклажан такого цвета? Не знаю, что это. Я тоже не знаю. Но пахнет очень вкусно помидором. Мы в шоке, тут такой аромат. Вот садись тут и ешь. Просто волшебство. Пойдем. Уйдем с дороги. Да не едут. Я ухожу с дороги. Вот этот дяденька тоже похож. Дай мне, не снимай его. Будем потом А то тебе капут. кляться, что мы не эти, не шпионы. Мы и так не шпионы. Блин, какая красивая улочка. Я уже не смотрю, что где-то мусор, где-то там то сё. Я уже просто вот так вот глазами колорит считываю. Но люди, конечно, делают место, да? Согласен? Они прям такие ла-ла-ла. И мне нравится еще, как они ругаются на итальянском. Они такие... Какой ему попикивает он? Конечно. Вот как у нас гаражи, сервисы. Как у нас в России, я имею в виду. Ремонтировать, Да. там что-то отбалансировать. Музыку поставить. Так, идем обратно в центр. Барбершопы у них тоже распространены. Да, мне понравилось. Мне здесь понравилось. Мы вернулись снова на эту площадь, нагулялись. Хочется и фартуки купить, и то, привезти всем. А чемодан-то не резиновый. Я им пожелаю, на открытках всем напишу. Желаю вам посетить это место. Где посетители есть. И пусть, я говорю, подарков всем не привезешь, хочется все купить. Говорю, подарю карты и напишу, чтобы обязательно сюда приехали. Посетили сами и увидели сами все эти места, да? Волшебные. Конечно. Ну, вот сюда зайдем. Да, какое небо, Юра. Такой красивый летний ресторанчик, пока летняя терраса закрыта. Но зато пока ты идешь, твои глаза уже видят смотровую площадку, с которой просто открывается вид на Палермо. Смотрите, какие краски. И это в марте месяце, сейчас не лето. Это просто какое-то торжество для глаз. О май год. Приглашаю вас к просмотру. Наливайте кофе и наслаждайтесь видом из Италии, из города Монреале, из провинции Монреале, которая находится рядом с Палермо. Так, все, мы уезжаем обратно. Поднялись еще немножко на гору. Оказался там тупик, но был красивый вид. Ну, вы его уже видели, я вам его уже снимала. Поэтому мчимся. Узкие улочки Италии. Нет? Я из Сибири, я родилась в Сибири. Нет, ветерок дует, но и не холодно, он теплый. Нет,
Мы опять ехали, остановились, потому что здесь какая-то проходит, не знаю, улица еды, что ли. Посмотрите, какие тут граффити. Тут пахнет прям такой морской рыбкой. Пожалуйста, вам знаменитый фильм. И вот так вот лежит все. Можно заказывать, тебе все пожарят. Дядька себя помыл. Я вот здесь хочу. Да, я тоже здесь Кальмары, хочу. Все так вкусненько едят, апероль пьют. О, вчера тут этого не было. Так, у людей вот такие вот тарелки. Yeah. Там вот все заказываешь, то, что ты хочешь. В общем, мы сидим опять в кафе, и смотрите, вот возле нашего отеля, вот там такой маленький мемориал вот этому парню. Тут квартира его была, я ее снимала, наверное, вы видели ранее влоги. И здесь вот в кафе опять. Это же все один район, и он везде тут. Наше подошло блюдо. Это различные морепродукты во фритюре. Вы не представляете просто, как это пахнет. Это пахнет так, что надо прям накидываться. Мы пообедали, Юра поехал домой, а я решила прогуляться. Вчера вот здесь мы сидели, тоже обедали, вернее ужинали. Посмотрите, какая с пасмурной погодой Сицилия одна, а солнечная погода Сицилия вообще другая, Палермо вернее. Все такое яркое, сочное. Прямо солнце идет этому городу. Мы здесь, сегодня 3-й день. И на самом деле мы уже столько много посмотрели. Окажется ощущение, что ты нигде не был, ничего не видел. Потому что здесь столько всего, что так и хочется кататься, ездить, все это смотреть. Вот даже сейчас нам надо отдохнуть. Просто потому что мы уже с утра на ногах. И мне жалко на это время. Я бы сейчас еще собралась и поехала. Но надо отдохнуть чуть-чуть. Такая погодка сегодня вообще классная. Наше кафе, где мы завтракаем всегда. По этой улице мы шли, чтобы взять скутер в аренду. Называется Dream Rent. Вот они здесь находятся. Здесь же дяденька продает книжки, у него очень старый магазин. И как раз таки слева от нас вот порт. И сейчас, я не знаю, вроде как вот эти ворота очень знамениты, но я могу ошибаться, надо посмотреть в интернете. Здесь, говорят, есть автобусная остановка, где останавливается двухэтажный автобус. Отсюда, знаете, вот эта вот экскурсия. Идем на пляж. Недалеко от нас. Вау, какого цвета вода. Так, ну что, воду трогать будем? Приехали к театру Массимо. Сейчас его поснимаем со всех сторон. Как это все выглядит. Это одна из достопримечательностей Палермо. Скажи, что это Италия, это Африка какая-то вот здесь. Это Испания. Ну. Вот это место похоже на Испанию больше всего. Ну, недаром здесь 6 веков были испанцы, я прочитала. Хорошее место такое, культурное. Думаю, возле него тут всегда интересно, какие-то перформансы или еще что-то проходят. Большая площадь для прогулок.
кстати, есть что-то французское, например. Вот это мне напоминает Францию. Называется «Все для туристов». Чего тут только нету, ребят. Ну, эти, понятно, уличные торговцы везде. А вот магазинчики симпатичные. Там можно зайти. У них, кстати, цены, смотрите, вон сумки 29,95. Очень даже можно там что-то и повыбирать. Мы поймали золотой час. Так, вот эта площадь, у нее 4 перекрестка, она так и называется, что-то там кватро, что-то там. Я забыла, если честно. За ней находится фонтан. Смотрите, какая красота. И вот эта улица вся идет очень-очень далеко. Тут можно гулять, тут можно гулять, и тут можно гулять. Мы сейчас с Юрой были вот там, на театре, а в прошлый раз мы вот здесь гуляли. Прикалываются все. Пришли в это кафе, которое находится возле нашего отеля. Здесь прикольные цены, жареное мяско, пиво, коктейли и вот такой вид. В общем, здесь весело. Доброе утро. Сегодня Международный женский день, 8 марта. И... Та-да! Спасибо! Все, цветы вручил. Все. Больше ко мне не приставай, да? Да, покажи. Занесли цветы домой, у нас распогодилось, и мы собираемся ехать посмотреть пляжи, море. Сегодня у нас такой денек. Катаемся по морю. После завтрака мы взяли наш мопед, поехали кататься. Сегодня поедем смотреть на море. Сегодня погода как раз такая. Наслаждаться солнышком. Как я и говорила, мы поднимаемся в эту гору, конкретно, может быть, не на этот замок, но именно, чтобы увидеть вот этот вид. Сейчас мы там ехали внизу, там было открытое место, где было супер классно, видно еще море. Конечно, классно, что мы взяли в аренду. Наверное, если только люди на велике сюда заезжают, но они, наверное, подготовлены. А так ты такую красоту не увидишь. Я не видела здесь ни одного автобуса туристического, ни одной машины. То есть это чисто вы сами берете машину в аренду или байк и едете. Вот так подъезжаешь, а здесь, посмотрите, вон какой-то старый дом. Сюда приезжают туристы с экскурсиями. А дальше идти только пешком. Мы приехали, вот я походила, посмотрела, и здесь у них везде есть какая-то Санта-Розалия. Я прочитала в интернете, что это католическая святая отшельница, покровительница города Палермо и всей Сицилии. И дата смерти 4 сентября 1170 год. И она покровительница
тяжело больными заболеваниями. Больные тяжелыми заболеваниями, представляете? Вот у нее здесь всякие... Вот она. Вот так вот, такая вот история. Вот смотрите, видите, люди приносят здесь письма, одежду, видимо, тех, кто тяжело болен, с просьбой о помощи. Просят тут Святую Розалию, тут у нее свадебное платье, он даже. В общем, тут наверняка у каждой вещи своя история. Приносят люди, и она им помогает. Да? Посмотрите. Ой, мне тут так холодно от камней. Цветы в скале. Да. Представляете, здесь написано, что вот эта Святая Розалия снилась какой-то женщине, что она здесь внутри, и она умерла в 1170 году, а вот в 1624 году здесь нашли ее кости. Представляете? Смотрите, какая красота. Это еще не тот пляж. Юр, как называется это море, ты не знаешь? А? Море. Море Лаптевых? Нет. Какое-то на Т. А это Тиренская. Тиренская. Представляете? Вот так вот. Ребята, чтобы вы понимали, цвет воды вот такой. Это как бирюза какая-то. Сейчас, конечно, здесь на пляже листики, летом-то здесь вообще красота. Обалдеть. А рядом сидят такие пенсионеры, у них вот такой автомобиль стоит. Просто вот такой видок. И они там ля-ля-ля, жу-жу-жу. Еще раз покажу вам воду. Просто потряс. Все, идем обратно. Нагулялись. Витамин D получили. У нас еще завтра целый день. И в пятницу уже утром у нас самолет. Не могу отвести взгляд от этого моря. Просто сумасшедший вид. Смотрите, мы ушли с улицы, где основная еда. Такой непримечательный проулок. И я нашла вот такое вот меню. Здесь, смотрите, паста с чернилами каракатицы. И стоит она, чтобы вы понимали, 10 евро. Здесь вообще такое маленькое меню. И стоит совсем 10 евро. Грация. В общем, буду тестить. Так, я дождалась своих спагетти с чернилом каракатицы. Буду пробовать, если честно, первый раз. Поэтому сейчас вам все расскажу, покажу. Так, мы нашли мемориальную мафию. Будем сейчас заходить, изучать, что там творилось с мафией на Сицилии. Так, смотрите, здесь вот такие фотографии, опять же. Вот эти вот вообще. Вот, смотрите, вот компашка. Понятное дело, похороны. Еще одна компашка. Тут фотографии убитых. И вот такая вот банда Джулиану. Там дальше фотографии, как их брили, когда хоронили. И даже есть женщины. И вот здесь идет кино на итальянском про банду. Мы сами, если честно, любим смотреть такие фильмы. Мы смотрим сериал «Клан Сопрано», да и «Бригаду» все смотрели, но на самом деле сейчас я посмотрела эти фотографии, вообще романтики никакой. Это страшно на самом деле. Мы дошли до кафедрального собора в Палермо. Вот так он выглядит. Очень красивый и напоминает что-то испанское.
Знаю, что многие из вас не любят достопримечательности смотреть, но здесь очень богатая история, ее снимать, не снимать ее просто невозможно. Она покоряет прям тебя. Обожаю вот такие вот места. Посмотрите, как сделана пиццерия. Пиццерия Сицилиана. Мы, кстати, не пробовали пиццу Сицилиана. Нет, вообще, надо попробовать. Чеснок. Мясо. Они всегда заманивают. Вот ты уже битком, вот никуда тебе. Но всегда везде стоит что-то, что тебя заманивает. Вот весь Палермо можно вот оценить вот этим видео. Вот такой нищенский проулок. Поворачиваешь голову. Вот такая вот красота. Просто вот. То ли Франция, то ли Италия. Доброе утро. Вчера вечером вот эта машина парковалась, она просто врезалась вот в эту машину. И сейчас опять, посмотрите, как она вплотную стоит. Она вообще эту подтолкнула. И в итоге у нас стоял здесь мопед. И было расстояние, конечно же. Вот сейчас Юра опять сделал это расстояние. Сейчас они были просто плотничком вот так. Вообще капец. Доброе утро. Завтра улетаем домой. Сегодня едем снова на тот пляж. И Юра хочет сходить еще на катакомбы капуцинов, а я не пойду. Поэтому вы этого не увидите. Я реально этого боюсь. Пьем кофе и едем на катакомбы капуцинов. Это ехать опять в сторону Монреаля. От пляжа Монделло это примерно 30 минут. Смотрите, как вписалась моя сумочка. Такая удобная вообще. Следующая наша остановка. Мы приехали в катакомбы капуцинов. Это монахи. И их там очень много. И они их мумии не разлагаются. И я вот не пойду, а Юра сходит посмотреть, но если будет чересчур, то он выйдет сразу. Потому что мы посмотрели в интернете, зрелище малоприятное, но говорят, что это как бы очень такое в Палермо достопримечательность. Но я точно не выдержу, я еще от вчерашней мафии не отошла от этих фотографий, поэтому я остаюсь здесь бродить по сувенирам и все. В общем, где я снималась, там оказался крематорий, а вот это вот вход в катакомбы. Сейчас Юра пойдет платить, а я остаюсь. Так, я в итоге купила 2 апельсина, 4 помидора и оливки. И отдала за все это 2 евро. Ну, такие вот цены. Пойду искать своего мужа. Поедем домой в отель, будем есть помидоры с оливками. В общем, Юра вышел, сказал, что там ужас. Он быстро-быстро пробежал, говорит, самое страшное, когда ты остаешься в комнате один, что туристы проходят, и ты остаешься один, где лежат эти мумии. Говорит, мало приятного. Глаза были большие, когда вышел. Все, едем сдавать наш байк. Все достопримечательности посмотрели. Остались только там уже все церкви. Оставим еще на потом что-то. Просто смотрите, в порт какие заходят лайнеры. Мы издалека, сейчас его немного видно, а мы думали, что стоит такой огромный лайнер. Двухэтажный дом, и он еще 3 этажа.
площадь Кватроканти. Здесь находится перекресток 4 улиц. И рядышком знаменитый фонтан. Если вы будете жить рядом с портом, то это здесь прям популярное очень место. Да и вообще отовсюду с этого города, с Палермо, приезжают на эту площадь. Короче, мы не могли устоять от запахов, которые идут по всей Италии. И мы, понимаете, мы только вот поели, немножко выпили вина, нас что-то вштырило, у Юры карбонара. С сыром. Пармезано. У меня болонезе, кола с лимоном. Сегодня так. Все, мы есть. Мы вышли вот из этого проулка. Просто сами того не осознавая, увидели, что напротив находится Национальный музей. Как там написано, это самый старый музей на Сицилии. Так вот он выглядит. Тут такой прохладный ветерок с моря, просто офигеть. Так, напоследок мы решили прогуляться на набережную, посмотреть на ворота. Прочитала я в интернете, что напоследок мы решили зайти на набережную, и у нас здесь есть вот такие ворота. Оказывается, Палермо раньше был крепостью, и сейчас остались какие-то вот тут, там остатки. Смотрите, как они выглядят. Это очень лохматые года. И очень колоритно выглядит, когда оттуда выезжает красный двухэтажный автобус с туристами. А вообще, сейчас скоро будет золотой час. Можно сходить на набережную. Сидим на набережной, и я просто говорю, что мы были вот там, вот видите замок слева, а мы были вот вышки справа. И мы были примерно вот на середине от этого вот, не где замок, а вот самого левого мыса и до первой вышки. Короче, капец, мы высоко забрались тогда. Капец, лайнер отплывает. Идем прощаться с Палермо. Если честно, не знаем, где посидеть, потому что поели пасту, и еще мы не голодные. Теперь вот надо выбирать место. Мы сейчас нагуляем, конечно, аппетит. Такое хорошее было настроение остаться прямо в номере, но, как показывает практика, надо выходить на улицу и все равно сделать последний круг. Сели опять в наше место, как всегда, пробуй. Я заказала коктейль мимоза, это просекко с апельсиновым соком. Попробуй. Понравится тебе? Вкусно? Мне сахар мешает. Это баточки. Ну а так-то вкусно. Не понял, сахар зачем? Ну коктейль не для тебя, это для меня. Это вкусно. Ням-ням. Доброе утро. Говорим до свидания этому отелю Палермо и выезжаем в аэропорт. Вышли на улицу. Время 4 утра. Там орут, капец. А на улице так тепло. Караул.
все, мы пришли на остановку, будем ждать автобус, любоваться красотами. Это рядом с рынком Вечерия, или как он называется правильно. Так, мы подъезжаем к аэропорту. Мы приехали в аэропорт, оказалось все очень удобно. Сейчас пойдем регистрироваться. Аэропорт де Палермо. Даже как-то жалко улетать. Так, смотрите, ближайший вылет в Болонья, потом Милан, Рим, Пиза, Лампедуза, потом наш Мемминген, Венеция, Милан, Берлин, Венеция, Наполи, Чарлерой такой, не знаю, Милан, Пари, Кёльн, Краков, Рома. Вот. Это только с 7:30 до 9:30. Электрички, маршрутки. Ну все, счастливого пути! Desideriamo richiamare la vostra attenzione sui sistemi di sicurezza di questo aeromobile. Questi sistemi possono differire da quelli di altri aeromobili sui quali avete viaggiato in precedenza. Vi invitiamo a rimuovere cuffie ed auricolari durante le fissazioni di sicurezza. Tutte le uscite di emergenza sono indicate da un segnale rosso exit ed un sentiero lungo. Completely clear of all baggage. You will find your safety card on the seat in front of you or in the area around you. Please review this card before landing as a reminder. In the event of an emergency, all hand luggage must be left behind. There should be no further walking or standing in the cabin aisle.